Если вы простыли, не затягивайте, не доводите до антибиотиков. Всего 2 средства от компании Cyberin Wellness поставят вас на ноги. Бальзам корень состоит из экстратов 16 трав. Помогает при ангине, при насморке, при головной боли, при суставных болях, при растяжениях. Имеет очень приятный аромат. Эпам 900 можно закапать в небулайзер и сделать ингаляцию. Под язык по 10 капель каждые 3 часа. Отлично выводит мокроту, облегчает кашель и снимает одышку. Натуральная продукция из Сибири для здоровья всей семьи. Эпам 900 респираторный. В состав входит мать и мачеха, прополис, брусника, корень девисила, ромашка, цветы липы, шалфей, душица, алтей. Бальзам корень снимает воспаление, боль, оказывает жаропонижающее действие, тонизирует вены, снимает усталость при физических нагрузках, обладает антисептическими, заживляющими свойствами.